Ребята, всем привет! Есть такая беда. Mercedes Vito, 96 год, 2.3 турбодизель. Стук при заводке. Именно при заводке. Вот сейчас услышите. Со стороны где-то коробки или маховика, или поддона. Ну, где-то там, вот в районе маховика. Стартер проверял. Бендекс нормальный, короче. Выработки нет. Венец маховика то же самое. Слышите? Жесть просто. Вот такая беда. Будем разбираться. Разберусь. Увидите продолжение. И, кстати, когда машина заведется, удара нету. Едешь себе, все отлично. Переключение передач, все в норме. Все плавненько, все нормально. Из-за этого голову ломаю. Ну, сейчас будем что-то делать. Хорошо, хотел спросить, а гарантию даете? Я понял. Спасибо, что перезвонил. 3-4 тысячи. 3-4 тысячи стоит, да? Да, балансировка, все там входит. И гарантия около года. В общем, ребята, взял я одномассовый маховик. Вот этот двухмассовый, который вот так вот ходит. Это без нагрузки. В одну сторону еще более-менее мягенько, в другую удар идет. Ну, там уже, походу, все пружины заживало или что. Короче, гаплык ему. От этого был и удар при заводке. Короче, вот одномассовый с Т1. Проблема какая? Проблема в том, что шлицы, как видите, на доску положил, по высоте чуть-чуть отличаются. У двухмассового они чуть выше. Тут чуть ниже. Как будет зацеп с бендексом. Короче, как будет зацеп с бендексом, пока непонятно. Ну, будем ставить. Диск сцепления подходит, корзина тоже подошла полностью. Короче, тут есть вот такие. И по высоте видите разницу. Трохи отличается. Когда собрал двухмассовый с диском и с корзиной, по высоте примерно одно и то же. Ну, там пару миллиметров разница. Короче, переворачиваю, если что, вдруг кому интересно будет. Вот номер какой-то есть тут. 60 11 3. И вот. БЛЕ7. Ну, короче. Хорошо видно. Тут ничего. Ой, в общем, будем ставить. Кстати, диск оставляю. Диск сцепления оставляю такой. Посмотрим, что будет. То есть без демпферов, без пружин. Времени нет, надо идти работать. Поездим, попробуем. Если что, потом поменяем. Коробка тут снимается быстро. Там, часа 3. Ставится, конечно, дольше, но все равно за день это вполне можно поменять. Поезжу так, попробуем. Кстати, у меня же Vito 96 года без электроники, поэтому у меня нет этих датчика коленвала. В принципе, мне самое, ну, то есть я про зацеп шлицов венца. То есть для меня самое основное это, чтобы бендекс нормально попадал и также забирался. То есть доходил до него. Потому что высота чуть разная у них. Все, ладно, поставлю. Будем дальше видеть. В общем, ребята, что я вам хочу сказать. Результат замены маховика на обычный маховик, на железяку просто. Несмотря на то, что венец не совпадал,
все вообще отлично, отлично, супер. Вот просто бомбей. При заводке не чувствуется никакого удара в данный момент. Его вообще нету. Я скажу. При переключении передач все норм. Единственное, сейчас слышно немного корзину у меня подшипник я не менял. Он был убитый уже в говно, но по деньгам не рассчитывал. В общем, все отлично. Вот реально бомба, ракета. У меня не чувствуется этих ни рывков, ни ударов. Говорят, что на коробку будет больше нагрузка. Я вам скажу, от того, что разбитый маховик, у меня были реально удары постоянно при переключении передач, постоянно при трогании. А сейчас вообще намного плавнее все. И, кстати, диск сцепления я поставил тот, что у меня и был, то есть бездемпферный, без пружин. А в теории надо с пружинами, чтобы он еще смягчал. То есть еще будет мягче. Ну, в общем, результатом доволен за головой. Цена вопроса, там, $100 даже нету. В общем, пользуйтесь, ребята. Моим опытом, так сказать, нелегким. Это намного лучше. Новый маховик стоит $400, от $400. Ну и неважно, однодемпферный или двухдемпферный на мою машину. Поэтому нашел старенький, там, $80 и красота. И он вечный. Его главное перегреть его тоже тяжело, как бы, чтобы его крутануло, и он деформировался. Ну, и тогда будет, да, сцепление, типа как рывки постоянные и так дальше. Сейчас рывков нету, все отлично. Так что вот такие дела. Подписывайтесь на канал, мне будет приятно. Спасибо, всего хорошего, пока-пока. Кстати, ребята, самое главное, что хотел сказать и забыл. Боролся постоянно с вибрацией. С вибрацией в каком смысле? Как будто двигатель троит. Вот. И получается, пришлось настраивать НВД под высокие обороты. Ну, короче, выше, чем положено. Оно слышно, что выше они, и все. Ну, тогда не троит. Единственное, что бывает на светофорах, там, не знаю, 3 раза за день, 4 раза, оно что-то троит все равно на холостых, даже на высоких оборотах, как настроил. Педальку подкручивал, тросик газа натягивал, все равно троит и все. Ну, короче, мучился, а видите, результат в чем? Результат в том, что и причина в том, что просто маховик был. Маховик был двухдемпферный и просто, поломался, короче, скажем так. И суть какая, типа, боролся с одним с помощью настроек ТНВД. Оказалось, это просто маховик, дисбаланс маховика, который постоянно давал вибрацию, и двигатель не мог ровно работать. Так что вот такие дела. Все, всем пока.